Вітаю вас, це власний погляд. Криза у Сполучених Штатах і які наслідки вона матиме для України. Про це ми говоримо із економічним аналітиком Олегом Устенком. Вітаю вас, пане Олеже. Здравствуйте. Отже, на вашу думку за вашими прогнозами, наскільки небезпечною бюджетна криза у Сполучених Штатах є для України та світу? Зокрема, ну я думаю, що кризисні явлення, які є в американській економіці, ані явно не грають на руку ніякої економіки, тому що не забувайте, що це перше по. размеру экономика мира, от нее зависит целый ряд других экономик. Но каким образом этот кризис может повлиять на Украину? Мне кажется, есть несколько таких вот каналов влияния на Украину. No, Первый канал это прежде всего по направлению финансовых рынков. Украина, равно как и очень многие другие развивающиеся экономики, нуждается либо в постоянном заимствовании средств, либо нуждается в рефинансировании ранее сделанных долгов. И речь не идет просто о государстве Украины. Речь идет прежде всего, кстати сказать, и об украинском частном секторе, который испытывает подобного рода финансовый голод. Для него важно выходить на внешние рынки заимствования капитала. Кризис в Соединенных Штатах Америки явно не добавляет этому. Более того, то, что мы наблюдаем сейчас, мы наблюдаем отток капитала с территории развивающихся рынков. В принципе, с территории Украины до сих пор это не коснулось вот так вот глобально. Например, мы видим эти явления достаточно сильно в Бразилии. Мы видим такого рода явления даже в том же Китае. Мы видим подобного рода отток капитала с российского рынка. То, что мы наблюдаем, мы наблюдаем с мая этого года серьезный отток капитала из золотовалютных резервов очень многих стран. Почему? Потому что в какой-то период времени, когда игры и поддерживался интерес к развивающимся рынкам, был э, такой массированный приток капитала, в результате местные денежные единицы находились под давлением на укрепление. Своих денежных единиц. В результате я терял, допустим, их экспорт, были определенного рода проблемы, связанные с ростом экономическим. Но то, что сейчас происходит, это наоборот отток. Если посмотреть, то с 1 мая 81 миллиард долларов ушло из золотовалютных резервов развивающихся стран центробанков развивающихся стран. Это если не считать Китай, потому что Китай может слишком сильно исказить статистику. Например, та же Индонезия решилась 15% своих золотовалютных резервов, Турция порядка 13-14% золотовалютных резервов. Украина не стала исключением, больше, чем на 10% золотовалютные резервы и, э, снизились. Индия, больше 5% снижения золотовалютных резервов. То есть, в общем-то, это такой тренд, который, в принципе, есть вообще э, на рынке. Поэтому э, тот кризис, который есть в Соединенных Штатах Америки, явно не добавит возможности заимствовать на внешних рынках капитала. Второй канал, и тоже достаточно важный, это канал э, влияния на, э, на товарные рынки. Конечно, Украина не очень активно торгует Соединенными Штатами Америки. Наш товарооборот ну, достаточно низкий. Если посмотреть вообще структуру нашего ВВП, то порядка 2% даже чуть меньше нашего экспорта мы отдаем на территорию или реализуем на территории Соединенных Штатов Америки. С другой стороны, мы реализуем достаточно большое количество нашей продукции на территории Европейского Союза. 25% нашего экспорта реализуется на территории Европейского Союза. И Если есть проблемы во взаимоотношениях Европейских, Союз, союзної Штаты Америки ми вправе ожидать, что що через трансмиссионный механізм это може подействовать, конечно, і на Україну сьогодні. Дехто з експертів прогнозує, що навіть деякі експортери вітчизняні і виграють на цьому, зокрема аграрія. О, да, это бесспорно, потому что аграрный рынок, он как раз идет в другую сторону по сравнению с другими товарными рынками. Что это означает? Это означает то, что в общем-то в условиях, когда непонятно, каким образом разрешится ситуация в Соединенных Штатах Америки, действительно идет такой тренд на увеличение цен на аграрном рынке. Почему? Потому что инвесторы, особенно речь идет о спекулятивных инвесторах они пытаются защитить свои капиталы в краткосрочном периоде времени они ищут альтернативы куда можно вложить свои средства один из способов вложения средств это в том числе покупка там скажем форвардных контрактов на сельскохозяйственную продукцию поэтому если думать с точки зрения наших аграриев это не так уж плохо с другой стороны мне кажется что тоже надо понимать что э, выигрыш по стороне агрария совсем не означает выигрыш для всей экономики да действительно украинская экономика в этом году или украинское сельское хозяйство показало небывалый рост за 8 месяцев. 13,8% в плюсе шло по украинскому сельскому хозяйству. Если предположить, что сельское хозяйство занимает порядка 10% в структуре нашего ВВП, то есть больше чем 1% пункт дополнительного роста в ВВП э, был получен за счет сельского хозяйства. Другой вопрос, что он был потом съеден за счет падающего э, промышленности. Но в принципе сельское хозяйство э, помогло нивелировать вот тот негативный эффект, который... Шел со стороны промышленности. А какая ситуация будет с инвестициями? Я думаю, что тоже, что касается инвестиций, конечно, ситуация очень неоднозначна. С одной стороны, Украина получит, скорее всего, дополнительный импульс для прироста инвестиций в следующем году, в случае, если будет подписано соглашение об ассоциации с Европейским Союзом. Рассчитывать на то, что будет просто мана небесная и объем инвестиций в краткосрочном периоде времени, там, скажем, на протяжении 2014 года увеличится там, в геометрической прогрессии, я бы не не стал но скажем если в этом году э, чистый приток прямых иностранных инвестиций в страну составит ну скорее всего порядка 4 миллиардов долларов то мы вправе ожидать что скажем в следующем году прирост составит 25 процентов но с другой стороны эти 25 процентов по сравнению с текущим уровнем это плюс дополнительный 1 миллиард долларов то есть сказать что это принципиально решает вопросы украины я бы не стал тоже правда, что если бы ситуация на американском рынке и в принципе в мировой экономике не вошла вновь, как это произошло буквально за последние там, несколько недель, в такую зону усиленной турбулентности, когда не решен вопрос, а увеличится или не увеличится потолок госдолга в Соединенных Штатах Америки, а что будет с бюджетом Соединенных Штатов Америки, и вот эта зона турбулентности, она, скорее всего, будет продолжаться ну, на протяжении, там, скажем, как максимум, я бы оценил. На уровне двух месяцев, вот в такой серьезной зоны турбулентности, но это значит, что на протяжении двух месяцев мы, скорее всего, будем испытывать здесь, в Украине, э, те проблемы, которые будет испытывать и вся мировая экономическая система. С другой стороны, тоже правда, что я э, просто уверен в том, что э, вот эта проблема, которая возникла в Штатах, она будет разрешена. Будет разрешена либо, я бы сказал, два сценария, возможно, скорее всего, либо она будет разрешена там в последние минуты, вот из этих оставшихся нескольких дней а до того, пока не, пока еще действует существующий потолок государственного долга, то есть там условно говоря одну минуту до окончания там времени X таки достигнут договоренности республиканцы и демократы. Есть э, определенные основания утверждать, что этот сценарий возможен. Почему? Потому что рейтинг республиканцев резко снизился на протяжении э, последних недель. Это означает, что республиканцы э, будут пытаться наверстать упущенный рейтинг. И один из этих способов ⁇ это попытаться найти компромисс с администрацией Обамы как раз по поводу вот этого его плана э, медицинского обслуживания в Соединенных Штатах Америки. И второй возможный сценарий, э, это сценарий того, что, кстати сказать, в первом сценарии, скорее всего, вот этот медики реформ Обамы, она будет перенесена там, на какой-нибудь период времени, на полгода, год и так далее. Потому что в реальности у них, конечно, нет э, денег в бюджете для того, чтобы фондировать эту программу. Может быть, совершенно благая э, идея существовать в администрации президента в Белом доме, но это отнюдь не означает, что есть деньги на ее реализацию. В этом плане республиканцы правы, что денег просто нет для ее реализации, несмотря на то, что идея может быть и неплохой. И какой другой сценарий, и при каком сценарии безопаснее будет для Украины? И второй сценарий, Ситуация. это сценарий э, того, что а Соединенные Штаты объявят технический дефолт. Почему это возможно? Потому что про сегодня, сегодня про это активно говорите. Потом, почему? Да. Потому что, да, правда, потому что э, дефицит государственного бюджета, который есть, он нуждается в постоянном фондировании. Я имею в виду дефицит госбюджета э, Соединенных Штатов Америки, э, федеральной системы, э, то есть федеральный бюджет. Если есть дефицит, его надо фондировать. Более того, необходимо отдавать те долги, которые ранее были накоплены. Не забывайте, что Штаты имеют больше, чем 100% ПВП долга. Это колоссальная величина. И поэтому, в общем-то, технический дефолт, он обрушит рынки. Это просто очевидно. Вопрос, как долго будет продолжаться этот технический дефолт, он не играет на руку точно уже никому. Ни республиканцам, ни демократам в Соединенных Штатах Америки, ни тем более всему э, мировому экономическому сообществу. Поэтому вот этот второй вариант, технический дефолт, с последующим его разрешением, нет сомнений, что он будет разрешен, там, скажем, через 4 недели, через 6 недель через два месяца, но он будет разрешен. Но, конечно, вот этот сценарий технического дефолта, он крайне опасен для мировой экономики, он может загнать всю экономику не просто уже в зону такой вот повышенной турбулентности, а в реальный ступор. И но это... ведь украинская экономика ценящая. Я думаю, что украинская экономика это ощутит прежде всего через состояние финансового рынка. Вот почему так важна стратегия, которая должна быть правильно разработана в Украине. Это прежде всего такие вроде бы и непопулярные, но необходимые меры. Своего рода такая себе страховка. Правда, страховка. Во-первых, надо быть готовыми к тому, что придется снизить резко дефицит государственного бюджета. К сожалению, снижение дефицита государственного бюджета слишком резкое, но опасно тоже для экономики. Нет споров, что это правильное направление движения, но снижение дефицита, там, скажем, на один процентный пункт э ВВП означает э возможность депрессации экономического роста и украинской экономики по нашим расчётам фонді Блейзера от 0,7 до 1,5% ВВП це дійсно може бути серйозний удар по економіці, ну, к цьому надо бути готовими і, відповідно, попytaтися знизити дефіцит, планку дефіциту на наступний мовот в придвері можливого розглянення проекту бюджету українським парламентом. А що би ви скажете щодо валютних коливань? Що буде з гривнею ну, збоду? Я думаю, я, я думаю, що якщо говорити по поводу курсов прив'язки к Україні, то, конечно, Національний банк буде и, по-моему, уже пытается э, расширить коридор колебаний э, национальной валюты гривны. Скорее всего, мы вправе с вами видеть переход от коридора плюс-минус 2,5%, который объявлен в основах денежно-кредитной политики Украины на текущий год, к переходу, скажем, коридору плюс-минус 5% от текущего курса, то есть, скажем, разрешение колебания 7,6% до 8,4%. Почему это важно? Потому что мы должны дать возможность нашему регулятору, Национальному банку Украины, создать своего рода такой вот люфт для маневра. В зависимости от того, что будет происходить на рынке, они смогут подстроиться под рынок. В конце концов, ведь стабильный, абсолютно стабильный курс, это большее зло, чем прогнозируемый курс. Прогнозируемый курс это то, что пользуется или что пытаются делать регуляторы в любой сейчас экономике. Вот этот стабильный курс это скорее уже анахронизм которые до сих пор используются в силу целого ряда причин в Украине. А, почему? Почему? Потому что, например, Турция девальвировала с начала этого года, разрешала колебания практически в диапазоне 15%. Россияне разрешили, российский центробанк разрешил девальвировать рубль на 10% с возможным последующим укреплением дальше. А, Япония пытается девальвировать свою денежную единицу, а Китай сопротивляется укреплению юаня. Потому что вот такие курсовые колебания они дают, может быть, и временный, но выигрыш для страны. То есть возможность э, продвинуть своих экспортеров. Это крайне важно для экспортно-зависимых стран. С другой стороны, тоже есть целый ряд объективных э, пояснений, почему Украина не может абсолютно полностью использовать все возможности, там, скажем, девальвационной политики или перехода к более гибкому курсу. Но то, что надо создать для маневра Национального банка, это точно и очевидно, и, скорее всего, Национальный банк этому будет переходить. И это вписывается в ту концепцию о которой говорит и премьер на последнее время, и первый вице-премьер заявлял об этом, переход к концепции такого... Я не скажу выживание, но реагирование на внешние шоки в краткосрочной перспективе. И это действительно важно. То есть, Украина должна пытаться лавировать. Мы не делаем погоду на внешних рынках. Наша экономика меньше, чем 200 миллиардов долларов в год. Для сравнения, российская экономика 2 триллиона, а американская экономика 15 триллионов. А если взять вообще всю европейскую экономику это 16 триллионов долларов. То есть, мы очень-очень маленькие игроки. Правила, которые есть на рынке не мы или в мировой экономике не мы устанавливаем но для нас э, тем более важна задача і економічного блока правительства, і наш регулятора, це попитаться знайти вот этот правильный курс, по которому лавировать должно судно под названием Україна вот в период такого глобального шторма. А загалом, яку можна провести сьогодні паралель між нинішньою бюджетною кризою і банківською кризою 2008 року, адже тоді все і починалося із банківської кризи в Сполучених Штатах і ніхто навіть собі не міг уявити таких глобальних масштабів наслідків цієї кризи. Це правда, но е це правда, що це все время є продовження одної той же большой истории. Почему? Почему? Потому что, скажем, во время возникновения той же банковской, банковского кризиса в Соединенных Штатах Америки государство слишком много должно было дать денег на вливание, на рекапитализацию тех банков, которые называли системные банки, которые в американской экономике называли слишком большие для того, чтобы их обанкротить. Тогда и до этого, но тогда тоже начало быстрее накапливаться дефицит государственного бюджета, вернее расширяться дефицит государственного бюджета, который надо было финансировать, и за счет этого расширялся государственный долг. Штаты дошли фактически до дефицита госбюджетов 10%, для сравнения, Украина даже при плохом раскладе закончит этот год ну, в дефиците, там, скажем, около 5% ВВП. То есть ситуация у них была реально плохая. Для того, чтобы Соединенные Штаты Америки смогли снизить свой государственный долг до приемлемого значения в 40% ВВП, то, что определяется максимальными критериями, на мой взгляд должно пройти от 25 до 75 лет, в зависимости от того, Uh, как они будут выдерживать фискальный дефицит, как быстро они согласны идти на его снижение. Для сравнения, в Украине uh, уровень государственного долга внутреннего и внешнего не превышает отметку в 37% ВВП. И на самом деле, что, власне, мая сделать Украина в uh, Я думаю, переход более гибкому курсу образования, экономия, где только возможно, в том числе попытка снизить дефицит государственного бюджета, и не, скажем, не до параметра там, 0, но до параметра 3% ВВП, мне кажется, Це это было бы целісообразна і всімі можливими способами питатися улучшити інвестиційний клімат стране. Это то что даст дасть можливість обізпечити і поставить страну на сто на путь устойчивого економічного росту. Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що це був Олег Устенко, економічний аналітик. Ми говорили про бюджетну кризу Сполучених Штатах і наслідки для України. Залишайтеся на парламентському. Побачимось.